Доброго ранку, вже говоримо щасливій усміхненій Тані Дроботі. Привіт. Привіт. Таня, можливо, усміхнена якраз саме через те, про що я хочу з тобою сьогодні поговорити. А хочу тебе трохи помучити і подопитуватись. Ось буквально нещодавно натрапила у тебе на пост таку трохи майже скаргу про те, що е, тобі люди говорять ось класно тобі, ти займаєшся своєю справою, ти маєш такий уже майже власний бренд. Е, і твоя відповідь ну дійсно проста, але геніальна. Типу, а що заважає і вам спробувати? От е, хотіла в тебе запитати про те, як ти як ти починала і що тебе дійсно наштовхнуло на. Принаймні думку про те, что потрібно все змінювати, потрібно все брати в свои руки и, ось, власну справу започатковувати. Ты знаешь, что я только сегодня как-то вспоминала об этом, как же это все происходило. И я начну с того, что я пять лет получала высшее образование. И я всю жизнь, точнее, все детство считала, что я хочу работать в туризме, гостиничный ресторан, бизнесе, что-то так классно. Но когда я получила диплом, ну, как-то я поработала полгода по специальности в очень хорошей компании, которой я, ну, до сегодняшнего дня очень благодарна за а, мой путь. Но, ты знаешь, вот посидев полгода на ресепшн в гостинице, я поняла, что я вообще не хочу тратить свою жизнь на это. И когда мне сказали, что... Я говорю, что вот я у вас уже полгода работаю, а когда у меня будет какое-то повышение по службе, и мне говорят, ну как это, Татьяна, ты должна сначала два года просидеть вот на этой должности, а потом, если ты хорошо себя проявишь, тогда мы там, ну, что-то уже подумаем над твоим промоушеном. И когда мне было 21 год, я поняла, что как это два года на одном месте. Мне, ну, то есть для меня два года было просто невероятно, ну, огромный кусок вообще в моей жизни, и я не могла себе позволить вот так это все как только мне стало скучно, я поняла, что я не хочу больше работать в специальности, где мне нужно так долго ждать, и я просто ушла с этой работы и вернулась домой, и когда уже встал вопрос о том, чем я хочу заниматься, я вспомнила, что я уже с 15 лет крашу всех своих одноклассниц, и я подумала, почему бы не попробовать, по крайней мере, для себя, и Но мне очень повезло, моя мама, она поверила в мой талант, в мой потенциал и помогла мне деньгами, и так я начала свою учебу визажиста. Слухай, от зв... звучить все насправді mm -hmm. дуже просто. Вирішила, змінила, але більшість людей на це просто не наважуються. То все таки э, ти так само, Нет, так це ні, ні, не все так просто. Я ж почала вчитися, а потом мені паралельно предложили вже роботу руководителям. в таком очень неженском месте, это было КП «Основание», служба 1580, всем известный городской колл-центр. И вот если вы туда звоните, и вам нравится, как вам люди отвечают, девочки, да, то знайте, что это я. Потому что именно мы набирали вот с Юрой людей, мы прорабатывали скрипты, продумывали, как люди будут отвечать, разговаривать, и я вот руководила этим какое-то время, целый год, целый год в моей жизни я руководила. И параллельно я занималась макияжем. То есть, конечно же, у меня была стабильная зарплата, у меня были какие-то попытки делать макияж людям за деньги, без денег. Вот. И как-то вот это все тоже было примерно около года продолжалось, я совмещалась, сидела так на двух стульях. Но потом опять я пришла, в тот же самый потолок я уперлась, что опять никакого развития, опять все одно и то же, опять мне скучно, эм, мне постоянно катастрофически не хватало денег, ну, в принципе, мне сейчас не хватает, но тогда это было совсем сильно. Вот, и тогда я уже поняла, что все, я больше не хочу, я хочу быть женщиной, я не хочу уходить на работу, а участвовать в каких-то интригах, которые у нас, то есть, опять же, когда тебе уже 23 года, и ты амбициозный, молодой, у тебя есть идеи, и ты сталкиваешься с тем, что никому они не нужны, и я поняла, что все, я больше не могу, и, ну, ничего. я ушла. Таню, то же, наипершая твоя порада для людей, которые чувствуют так само, что им уже нудно, что это что-то не те. Это просто суть, просто внутренние відчуття. Нет, нет. Когда я только задумывалась над тем, чтобы уходить, мне было просто безумно страшно, потому что я ничего не понимала вообще об индустрии визажисток, где из где искать клиентов, что, как им вообще, где, где с ними встречаться, что им говорить то есть и люди, которые, конечно же, были тогда вокруг меня, они говорили, что да ты что, ты же руководитель, ты же, у тебя же такой, такой стаж в резюме идет, да, у тебя же там, не знаю, какие-то перспективы. И на самом деле меня все отговаривали просто потому, что тогда я общалась с людьми, которые ну, просто работают на зарплату, которые приходят на работу, там, не знаю, посидеть, попить кофе, покурить, сходить на перерыве. Да? То есть, и у меня... Никакого общения именно с людьми, которые являются фрилансерами, которые вот именно так и живут, что ну, работая на себя. Но постепенно, когда я уже приняла это решение, мой круг людей начал меняться. И для тех людей, которые только задумываются об этом, я ну, не буду говорить такие там банальные фразы, что накопите денег. Там, да Нет. Просто начните общаться с людьми, которые так же, как и вы, занимаются чем-то своим, любимым, родным. И тогда вам будет намного легче, потому что будет поддержка единомышленников, потому что вас будут говорить и рассказывать ваши же друзья. То есть но ну, мой вообще путь, я всегда об этом говорю ученикам. Я вела такую тетрадку, когда я записывала первых 100 людей, которых я накрасила, это было без денег. И это были сначала друзья, потом, когда закончились, друзья были знакомые, потом родственники знакомых, друзья-родственники знакомых друзей. И это был такой бесконечный хоровод людей, вообще, в квартиру на тот момент. И только когда я накрасила уже очень много людей, я поняла, что да, я могу, я умею, и я начала уже это делать более профессионально. Поэтому первое, что я хочу сказать, это общение. Общайтесь с людьми, которые вас вдохновляют и насыщают какой-то энергией тех, кто говорит вам, что нет, это не твое, гоните их в шею, просто и больше не общайтесь. Таня, скажи, а на сьогоднішній момент, уже як довго ти займаєшся безпосередньо красою, як довго ти ем, оточена тією справою, яку дійсно любиш? Обачення я по я почала в середині 2012 року, тобто, виходить, скоро буде 4 года, і з тих пор, як я пішла з основного місця роботи, це 3 года. Просто суто на цифрах так. хотіла подивитись, за який період часу людина може дійсно досягнути певної мети? Знаешь, я могу сказать, что я общаюсь с очень многими людьми, я знаю людей, которые то есть, когда мне говорят, что вот, Таня, тебе там 25 лет, и ты так много успела. Ну, знаете, я знаю людей, которые уже в 21 год снимают для журнала Vogue. И для меня это тоже является показателем. Поэтому вообще скорость развития, она только ваша личная. То есть, можно и за год сделать такую карьеру, то есть, сразу за Порожью поехать в Лондон и там снимать. А можно 10 лет сидеть и красить кисточкой всех, знаете. Ну, то есть, одно и то же. Это вопрос только человека, поэтому вообще не смотрите на время. Каждый день — это да, день, который ты Строїш свою своє дело, то є, і чим більше ти в нього вкладаєш імені, тим луче. Скажи особисто особисто для тебе зараз, що тобі дає внутрішньо те, що ти ну доклала до цього багато зусиль, що ти таки досягла того, до чого прагнула, що ти оточена людьми, які так само горять своєю і твоєю паралельно справою. Ось що це дає? Ты знаешь, сейчас, опять же, поддержка близких, которая была в самом начале, она по-прежнему остается со мной. И даже когда у меня есть какие-то э, периоды, когда я думаю, что все, мне все надоело, я уже, я уже не все приелась, э, у меня есть вот э, мой любимый человек, моя мама, которая всегда меня поддерживает. И, и конечно же, это какие-то путешествия. Причем путешествия не обязательно далеко, э, да хотя бы, не знаю, в соседний город просто немножечко развеяться, привести мысли в порядок. Uh, и все, и я покупаю, не знаю, себе новый карандаш для бровей, и у меня опять начинается прилив творческой энергии, поэтому это все бесконечный процесс, главное просто, ну, слушать себя на самом деле, потому что я когда смотрю на свои фотографии, когда я работала руководителем, занимала такую уважаемую должность, uh, ну, честно говоря, не было счастья в глазах, то есть, ну, да, какая-то девочка, ну, такая очень грустненькая такая, ну, то есть у меня уже с здоровьем начались проблемы, потому что, ну, не делала то, что я хотела, и мое тело всячески мне намекало, что Таня, может, тебе пора уходить, а я не понимала. Потом мне еще больше намекнули, еще больше намекнули. И потом уже я поняла, что ну, не могу физически просто приходить на работу. И все. Пошла, все пришло, выздоровела. Дякую за Таня. Дробоця сьогодні з нами поділилася тим, як дійсно присвятити Більшу частину свого часу, тому тій справі, яку насправді любиш, Величезне дякую. Зв'яжемося з тобою ще не один раз для того, аби і разом творити красу, ну і дізнаватись, власне, як тані це вдається. Далі продовжуємо, і у нас попереду рубрика, в якій дізнаватимемося про гостьовий етикет. А це корисні поради. Там можете запам'ятати і навіть записати те, що зможе знадобитися вам в подальшому.